В основном, что касается стоек, амортизаторов, опорных подушек и так далее и тому подобное. Почему происходят стуки? Первый пример – опорная подушка. Опорно-поворотный подшипник, по-другому его называют. У каждого автомобиля они разные, в принципе, у них свойство одно. Опорные подушки есть передние, есть задние. Передние это опорно-поворотные, а задние просто на вроде подушки называют. Вот они. Бэхи тоже оторвалась от резины. Пойдем дальше. Допустим, болезнь фольксвагеновской подушки опорной. Конус. Этот конус изнашивается со временем. И вот этот вот стук, стакан, вот он. Потом у него начинает стучать подшипник. Вот он, его очень сильно слышно. Так, как говорил, что они все разные. Все, абсолютно на каждом автомобиле разные. Свойства они все выполняют одно. Тоже резина лопнула, долбила. Это что касается опорно-поворотных подшипников, опор, просто на народе говорят. Далее, что у нас еще? На мелкой ряби может издавать стук. Шаровая опора, пожалуйста. В основном на мелких. Слышно. Чем дальше эксплуатируешь, тем выработка больше и больше и больше, но все больше и больше начинает разбиваться. Стойки стабилизаторов. То же самое. Бывают вот такие вот стойки стабилизаторов. Здесь ухо, в этом месте раздавливаем. Снизу, тут такая резинка тоже, болтик. Бывают вот такие вот, я их косточками называю, стойки стабилизаторов. Это СКУ-7, Туарега, на многих таких стоят, на таких небольших автомобилях. Далее пойдем. Что еще может стучать, издавать звук подвески? Может стучать. Из-за чего происходит? Из-за чего их рвет? Чаще всего виной всему является пружина. То есть пружина уже свойства свои потеряла. Тут можно обратить внимание, она вся пошелушилась. Это уже значит все. Пружина на выброс. Чем дальше ездить, будет вот так вот. Витки отпадают. Может в один прекрасный момент виток выпасть и воткнуться в колесо. Это тоже смертельным случаем к авариям приводит. Пружина, она не то, что вот так работает, а виток, внутри крутится. Не так, что а виток внутри крутится. Так, с такими стуками. Это в основном, когда пружина подношена на больших кочках, подбойник до вниз. А потом, когда, уже чем дальше ездишь, тем сложнее проходится ремонт. И дороже, соответственно. Начиная, если стоят пластиковые отбойники на самой стойке, на амортизаторе, на стойке. Видим пластиковый отбойник. Это виной всему этот штук. Это в основном, повторяюсь, на больших ямках. Так.
Ну, это все тоже от пружин. Пружины просевшие, стойки уже хлопают вниз. Так, потом, что у нас еще такого основного? Ну, допустим, вот шаровая начала чуть-чуть люфтить. Ну, это, соответственно, отдается на сам амортизатор. В амортизаторе внутри поршень, клапана. Ну, как бы вот этот вот люфток здесь. И, соответственно, вы едете, и у вас получается вот здесь вот тоже работает. Ну, тоже как ему кромки. Потом стук на мелкой ребе. Из-за чего может еще происходить? Ну, допустим, вот в амортизаторе втулка направляющая разбита. Ну, слышно, да? Удар. Потом вот вверх. То есть, ну, уже, как говорят, на отбой бьет. Ну, в яму, то есть, залетаете, обратно хлоп, вот он удар. То есть, поршневая система нарушена. Все. Бывает, я уже показывал. Сейчас возьму. Бывает, когда стойка, ну, допустим, на большой яме выстреливает, вот вину всему вот этот поршень, ну, они стираются, потому что они как бы сейчас с одноразовой стойкой идут. Внутри стойки, что может стучать вверх? Вот этот вот бойничек, ну, тефлоновый, как бы, терапластный, как бы, что-то такое подобие. Он разбивается, короче, вот его нету, и вот об втулку, сейчас я покажу, да. У меня есть втулка, вот она, пожалуйста. Вот он. Как бы это уже все. В общем, чем дальше вы едете на неисправных деталях, ну, таких, тем дороже происходит ремонт. Ну, стойки, сами знаете, амортизатор стоят недешево. Как бы, ну, вот эти вот детали нужно менять своевременно. Что, ну, у меня тут много образцов всяких разных. Что или чего завалилось. Короткий рассказ про стук подвески. Ну, если каждую деталь отдельно, допустим, разбирать. Ну вот, возьмем, допустим, опорно-поворотный подшипник. Так, сейчас я найду. Какой, где у меня тут был раздавлен. А вот, ну вот он. Внутри его раздавило. Ну, это у машины при поворотах руля скрежет стоял. Ну, видно, подшипники внутри раздавило, то есть уже обойма рассыпалась, ну и как бы издавал стук, и при поворотах руля стоял скрежет. Ну, в общем, как видите, тут, ну, опорных подушек много всего, как бы. Я давно занимаюсь подвеской, ну не только подвеской, я как бы мотор и все, ну как бы в гараже делал только подвеску. Так, ну что, в общем, можно с домкрата сделать, то и делал. Короткий рассказ. За каждую деталь отдельно, говорю, это долго рассказывать. А так, коротко.